Волонтеров на спасательные работы. В минувшие выходные якутское отделение Российского союза спасателей совместно с Республиканской службой спасения провело тренировочные сборы для спасателей и добровольцев. Подробности далее. Ну, прикольно. 175. Господи. Вот это еще лучше. Первым делом важно знать, как не потеряться самому. 2 десятка волонтеров в течение 2 дней учились ориентированию на местность, методике поисково-спасательных работ в тайге и оказанию первой медицинской помощи. Никаких особых требований к добровольцам нет. Главное – желание помочь. Во-первых, сразу первое, что вы пока будете растягивать жгут, он потеряет больше половины своей крови. Пострадавший. Как только, значит, у него, вы видите, что у него фонтанирует, значит, кровь в сонной артерии, нам нужно ее пережать. Пальцем надавить. Пальцем, кулаком, ребром, чем хотите там, хоть коленом нажимайте. Но нужно остановить, чтобы вот это вот, чтобы кровь не хлестала с этой раны. Ну, главное это само желание помогать. Так, а остальное уже, все ребята подготовлены, нормальные. Суперменского ничего не надо. Если что-то не знаешь, покажут, научат. Главное желание. Да, главное желание. Часть волонтеров новички, часть уже прошла теоретическую подготовку этой зимой. После закрепления знаний в поле они сдадут экзамен на профпригодность. 40 человек по программе профессиональной подготовки спасателя. 286 часов. Это довольно серьезный объем. Эти люди в течение зимы обучались у нас, они обучены, и сегодня часть из них на этих учебно-тренировочных сборах будет сдавать экзамены. А затем мы их аттестуем на профессиональных спасателей. То есть человек-доброволец, он еще получит дополнительную профессию для себя, абсолютно официальный статус спасателя. Добровольные спасательные формирования – явление не новое. Еще в Союзе задолго до МЧС спасработами занимались исключительно добровольцы из туристских контрольно-спасательных групп. Но в новейшей истории Якутии спасатели-волонтеры впервые массово работали разве что на прошлогодней Синской операции и в августе этого года во время поисков в Алекме. Костяк добровольцев сформирован. Осталось вернуть массовость. Вот этот костяк, он уже сформировался, он уже есть. И вот сейчас, что называется, костяк есть, и сейчас вот этот костяк будет нарастать уже другими, значит, членами вот, Россоюзспаса. И я думаю, что в ближайшие годы, значит, численность участников Россоюзспаса будет просто зашкаливать. На базе якутского Россоюзспас планируется сформировать ядро движения подготовленных спасателей-добровольцев, чтобы в случае серьезных поисково-спасательных работ оперативно и качественно усилить профессиональные подразделения. Афанасий Николаев, НВК «Саха», Якутск.